Приехал в работу Chevrolet Bolt 2019 года выпуска на смену региона. В данный момент мы имеем только английский язык. Сейчас добавим несколько других. Так идет процесс прошивки. У нас не светится магнитола, включился климат, заморгали ошибки. Так как идет процесс прошивки языковых пакетов. Процесс прошивки головного устройства подошел к концу. Что мы имеем? У нас появились языки. Украинская мова є, русский и большинство других. То есть в машине стало более комфортно ездить, более все понятно, читабельно. Также у нас появилось нормальное радио, то есть не только американские волны нечетные, также добавились четные волны. Как мы видим, все работает.